7 финансовых решений, которые навсегда оставят тебя бедным. Есть решения, которые незаметны. Кажется, ничего особенного. Обычное поведение. Но именно они программируют бедность. Не сегодня, не завтра, а через 5-10 лет необратимо. Ты смотришь на жизнь и не понимаешь, где все потерял. Хотя правда была в повседневных мелочах. В этом видео 7 решений, которые гарантированно ведут к бедности. Если ты их принимаешь, ты беднеешь. Даже если этого не замечаешь. Если устраняешь, траектория меняется. Только при одном условии – полная честность. Без оправданий. Все основано на поведенческой экономике, исследованиях Канемана и реальном опыте миллионеров. Это видео не мотивация. Это переустановка мышления. Смотри до конца. Потому что ошибка номер 6 делает бедными даже тех, кто хорошо зарабатывает. А ошибка номер 7 самая опасная. Потому что кажется умной. Ошибка первая – жить ради статуса, а не ради свободы. Ты покупаешь бренд, чтобы произвести впечатление. Берешь в кредит, чтобы не отставать. Снимаешь квартиру подороже, потому что уровень. Но вот вопрос, кому ты это доказываешь? Реальность такова: бедные тратят деньги, чтобы выглядеть богатыми. Богатые тратят деньги, чтобы стать свободными. Финансово свободными. Ментально свободными. Свободными выбирать, с кем работать. Где жить. И как просыпаться. Статус – ловушка. Ты думаешь, что растешь. Но на самом деле ты становишься заложником образа. Ты боишься спуститься на уровень ниже, потому что скажут люди. Поздравляю! Добро пожаловать в бег по кругу. Настоящее богатство – это не часы на руке. А то, можешь ли ты не работать 6 месяцев и сохранить уровень жизни. Как сказал один инвестор, если ты тратишь все, что зарабатываешь, ты беден. Даже если у тебя большой доход. Ошибка номер 2 – не автоматизировать накопление. Ты думаешь, что начнешь откладывать, когда будет больше денег? Никогда не будет. Человек подстраивает расходы под доход. Всегда. Это психологический закон. И Канеман это доказал. Решение. Автоматизация. Каждый доход сразу 10-20% на отдельный счет. Без возможности тратить. Как будто этих денег нет. Это называется эффект снятия с глаз. Ты не видишь деньги и не думаешь, как их потратить. Дэвид Бах назвал это «плати сначала себе». И именно так создаются миллионы. Маленькими суммами. Регулярно. Без усилий. Если ты каждый месяц решаешь, отложить или не отложить, ты проиграл. Потому что каждый месяц у мозга новая причина отложить позже. Ошибка номер 3 – мыслить в категориях расходов, а не активов. Бедный человек смотрит на цену. Богатый – на возврат. Ты видишь онлайн-курс за $500 и думаешь – дорого. А он видит – смогу заработать в 10 раз больше. Ты видишь камеру за 1000 и думаешь – зачем? А он – это даст мне новый доход. Все просто, бедное мышление считает деньги. Богатое инвестирует. Именно об этом писал Роберт Аллен. Каждое решение – либо актив, либо пассив. Если оно приносит деньги – актив. Если только тратит – пассив. И пока ты тратишь на развлечения, бренды и удобства, ты кормишь чужие активы. Ошибка 4 – полагаться на одну профессию. Мир меняется. Профессии исчезают. Навыки устаревают. Но многие цепляются за одну зону комфорта. Ты – бухгалтер. Или логист. Или менеджер. Ты думаешь – стабильность. Но на самом деле
ты в заложниках. Богатые люди создают параллельные источники. Пока ты работаешь, создается вторая линия дохода. И третья. И четвертая. Сначала 1000 в месяц. Потом 5. Потом серьезные деньги. Это не про увольнение. Это про диверсификацию. Как в инвестировании, только с доходами. Потому что полагаться на один источник все равно, что стоять на одной ноге. Ошибка номер 5 – считать время бесценным и тратить его впустую. Ты говоришь «время – деньги». А потом 2 часа в ТикТок. Или 40 минут смотреть новости. Или 3 часа в сериалах. И так каждый день. Сколько часов ты тратишь впустую? А теперь умножь на 365 дней. А потом на 5 лет. Вот цена бедности. Не в деньгах в упущенном времени. Настоящие деньги делаются в том, как ты распоряжаешься временем. 1 час в день, направленный на развитие, за 3 года делает тебя экспертом. Ты можешь быть востребованным. Ты можешь поднять чек. Ты можешь стать независимым. Но если ты тратишь 1 час в день на потребление, ты становишься все беднее. Интеллектуально, профессионально, финансово. Ошибка номер 6 – прокрастинировать инвестиции. Ты говоришь, инвестировать начну позже. Когда разберусь, точка. Проходит 5 лет, и ты все еще не начал. Потому что идеальный момент – миф. Лучшее время инвестировать было 10 лет назад. Второе лучшее – сейчас. Ты можешь начать с малого, биржевой фонд. И ETF – $50 в месяц. Но ты начинаешь. И с каждым месяцем растет не только капитал. Растет дисциплина. Финансовая уверенность. Долгосрочное мышление. А теперь вопрос, сколько тебе лет? А сколько ты уже откладываешь и инвестируешь? Ответ показывает твой финансовый вектор. Ошибка 7. Искать быстрые деньги, а не долгую стратегию. Ты хочешь быстро. Много. Сразу. Крипто. Курсы. Арбитраж. Азарт. Ты смотришь видео, как заработать миллион за 30 дней. Это ловушка. Чем быстрее ты хочешь, тем меньше у тебя останется. Потому что быстрые схемы – это всегда чужая игра. И почти всегда ты в ней проигравший. Богатые мыслят в горизонтах – 3 года. 5 лет. 10 лет. Они строят систему. Они не делают деньги. Они создают машину, которая делает деньги. Если ты это понял, ты на пути к настоящему богатству. Это было 7 решений, которые навсегда оставляют людей бедными. И знаешь, в чем правда? Большинство сейчас просто закроют это видео. И продолжат жить, как жили. Но если ты досмотрел, ты уже не такой. Значит, ты готов. Готов остановить бег по кругу. Готов действовать. Готов строить свое. Не работать на чужое. Подпишись. Потому что здесь настоящие стратегии. Без воды. Без мотивации. Только то, что действительно меняет траекторию жизни. И напиши в комментариях: меняю мышление. Меняю финансы. Это будет точкой невозврата. Встретимся в следующем видео.